гуляла. Такой костер в лесу, брошенный. Люди здесь были. Не люди, а придурки какие-то были здесь. Такой большой костер оставили без присмотра. Уже поздний вечер. Ветра особого нет, но все-таки искры-то летят в неизвестном направлении. Мы его потушим, конечно. Так мы его не оставим. Недавно кто-то уехал. Нет, я думаю, что здесь люди есть, а здесь никого нет. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Нет, это мы потушим обязательно. Страшное дело, пожары всякие, особенно лесные. Все на этом. Рядом грибочки растут. И лес стоит загадочный.